Я понял, накапливается, накапливается, будет контратака. Пошел, теперь пошла какая-то. Постман, да? Ну? Бегла, бегла, стреляет. Таксист нагороджується золотими стіками. Терміново потрібно вогонь, щоб їх придавити. О, безупінь. А пам'ятаєте, що там турист стрі... стрі... стрільнув? Я не гоню, тур-тур. Тур-тур, так. Тур, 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 да. Пройшов. Прошел. Павел, взлетай. Сейчас пьоном в него стрельнем. Поехали. Снова мы заезжаем в Бахмут. Сьогодні у нас супроводження наступальної операції чергове нашого улюбленого гудачок з прапором українським. От, е, е, впевнений, що воно буде успішне. Принаймені ми до цього докладемо максимальну кількість своїх зусиль. От, а там, як кажуть, як кажуть прислів'я, е, роби, що повинен, і будь-що буде. Готовьте технику, взлет по готовности, задача взлета э, получить понимание, имеем ли мы обзор на точку интереса. А В, в кидраниске сидит. Слушай, надо творивать и центр протодии ворожим дроном. И там должна быть и артиллерия, координация с артиллерией рэп. Ну, это как бы уже мне кажется не совсем смешно Нет, я просто, я но... вот Вообще. это короче на боевых операциях паникерские настроя бухтеж про все пропало рабь только нас отложить забронено у нас на боевых операциях высокий боевой дух они а низкие амдула готовность пионов 25 минут да И в теории мы их направили... Лучше было бы на какую-то другую Интересную цель я, походу, уже... э, Плюс э, Предлагаю цели Сейчас крабы я навожу на э, Вражеских дронистов посадки Есть вражеские дронисты Предлагаю туда пионом нанести удар А помните потом турист стрельнул Павел взлетай Сейчас пионом в него стрельнем Это выход mm -hmm. или прилет? Yeah. Это выход был? Это был выход? Смотрим еще раз. Определяй точку. Где крапива? Держи. Смотри. Э я поставил отметку, где находится наш дрон. И по ней проведи просто Туда. Так, турная посадка, снова активность дронистов. Турная посадка, да. Так точно. Крепева готова. По дронистам. Мне сейчас сказали, что я с топорами работаю по дронистам. Я вас добавил в группу. Чтобы мы там тримали коммуникацию по пострелу. Я даю картинку, сейчас я туда... Зайдите, пожалуйста, я сейчас все продублю. Я так понимаю, что с вами. Иначе топорів у нас немає. Бля, Что? Техника. Техника? Нет, нет? нет? Беж, посмотри. Беж, беж, беж. Это оттуда? Да. Техника где? Скриншот координаты. Координаты, быстро. Давайте, давайте, давайте. Коры убивайте Вот здесь. Я зрозумів, накапливается, накапливается, буде контратака. Тримайте їх. <бі> Ворог підводить техніку, накопичується. Я гадаю, що будуть контрнаступальні дії. Дайте туди вогонь. Дві ББМ зараз стоять на позиціях. Потрібен терміново вогонь. Це в тому квадраті, в якому ізлітають дроністи. Наведіться, будь ласка. По-моєму, це там. Трізуть. Сука. Я понял, будет с закрытой позиции работать. Да, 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 вон он дуло поднял. Я понял. Танк поднимает ствол, будет вести в огонь с закрытой огневой позиции. А кажется, он ведет огонь. То ли ведут огонь, то ли едут. Поехали. Да. Поехали. Оба, оба. двигаются. Поздно пересуваются. В нашу друхаются на пивнич, в наш бик так, топоры наводятся. Они на ВП-шку хотят выйти и оттуда работать с впшки Вот этого перекрестка, там же и дронисты. Они их будут корректировать, эти будут насыпать. Все типа по-быстрому. на перекрестке. Сука, новые координаты перекресток. Есть. Давай. Да, да, да. Они вместе съехали. Да, прям плотненько стали. Стоять прямо на перекрестке, там же да и дронисты. Пошел, пошла какая-то работа. Был разрыв непонятно чей. Ага, Держи. Он за горбиком встал. Посмотри Держи. там горбик стоит есть. Ага. Ведет Водовый. огонь. Вода огонь? Да. Алло. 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 Э -э прямая связь. Прямая связь. Абдула работа. У тебя есть э, координа... Ты координируешься э, с Абдула 2 напрямую, не через меня. Я сейчас работаю по технике. Враг развернул технику на ВПШку работает танк в вашем нашем направлении. Э, давай, я занят, выходи на Тора напрямую. У, вас, у тебя через твой, э, твою разведку есть с ним прямая коммуникация. Через Через у... прямая коммуникация, давай. Он бегло прям Ну, понятное дело, что. Дивіться, вони там зайняли ВПшку за пагорбом. Танк працює швидкими. Все. Постріл, бігла, да? бігла, стріляє. Терміново потрібно вогонь, щоб їх придавити. Бо він зараз БК відлупить. Все, ну йо. Ё... Все. Так, Перший поїхав, а другий ще стоїть. Тот, який стріляв, лежать, який його видимо. ну, наблюдать. С... второй тоже? Нет, первый. Стоит. А второй, я так понимаю, это прикрывающая какая-то бэха. Да, тут уже начал двигаться. Тоже движется? <связывается> э, да, движется, но непонятно в какую сторону. Вроде как в посадку заезжает. Ну или разворачивается. Проводи первый максимально Смите. сколько видно его. Веди его просто. Понятно, он будет. Давай за, за, за тем, что остался. Следи, следи за этим. Угу. Стоит, пока на перекрестке. Да, второй пока стоит. Хорошо, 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 хорошо. So, Друга да. одиниця техніки, все ще на позиції перекрестя зеленок, ховається в зеленці. Вот она. Есть? Да, перехватывает. Все, даю команду на Пострел. О. О, прямо в зеленку. Хорош. Полетный у него получается. А он Хорошо, Павел вот, вот так, он, да. вот так. Давай, давай, давай. Повторять? Да, да, да. Гарное улучшение туда, куда требует повторы. Вот так вот к четкости приучают. Это не мои. О, прилет. Это прям вот тут цель? В точку. Это цель, да. Это прям попадание. Ну я... Попадин. Попав, попав. Видите тот борт брони, который блестел? Ну, видим, Уголок, маленький. уголок. Это туда он попадает? Так, да, он попадает, вот видишь, уголок. Да. Тут приблизь. И разрыв прямо вот здесь. Может же. за зеленкой? Ну, Может никак, он попадает за, за зеленку, ним. но это корректировать. Uh, дивіться, я спостерігаю борт техніки, і ваші прильоти рівно на цій лінії. Можливо, це трошечки за зеленку, але це буквально кілька метрів, тому повторяйте. Пострій приймайте. Сейчас будет. Переперелет, да? да? Давай, Курай. Пост 5 только что был. Посторигаем. А, ну, вот. Есть. Есть? Вот это как раз да, Давай. Вот он легнул. Сука, по соседним домам вложит. Вот туда. Куда? Дай обзор на нас. По нашему порядку? Не приняли? Это вот дом. Наш? Вот Они бьют по тем домам, да? Да. Это вот, второй уже выстрел. Вот, а где мы? А мы вот здесь. Хорошо, хорошо. Да. Ага. Оно с фронта заходит. Так громко, конечно, да. Когда по тебе? Цены не по нам, Павел Юрьевич. Это по другим. Я так скажу, я могу себе позволить и тут находиться. Да? А мне тоже тут больше нравится, тут интернет лучше ловит. Ты нормально отсюда? Ну и мне тоже поближе к роутеру. Нормально, все. Что это? Ловишь? Хорошо сигнал? Бостыл. Отзум чуть-чуть дальше. О, отберись. Хороший? Хороший. Слушай, а та ВП ш... сюда выходит. Еще раз. Та ВП с которой мы артиллерию, батарейку по артиллерии вели позавчера. Она может по такими углами попадать? Блин, да, да. Это она. А кто еще? Там еще и нема пост приймайте. Хороший тоже. Супер. Угу. Вот это то, что надо, мне кажется. Вот это кучность, это я понимаю. Угу. Мое уважение. Пост, поймайте. О, безупречно. Річна. Таксист, Нове завдання: пошук виходів ворожої артилерії. Плюс, дякую. Наша вам величезна вдячність, дуже точна стрільба. Все прямо в ціль, там все оброблено дуже якісно. Це якраз та точка звідти люблять літати їхні дроністи І куди заїхала техніка. Шкода, що не встигли танк, але він дуже швидко відстрілявся. Що ти думаєш? Що там може тут бути? тут. А Ще? от ми якраз туди сейчас і смотримо. О, Там іщіть, а тут орієнтировочка на виходу по вам. По не по вам, а по французу. Все. Прямо зараз ми туди все. Ну прямо сейчас. Хорошо, спостерігаємо. От чек дає. Так, ми якраз зону зараз спостерігаємо, щось там бачимо, але це приліт. Скажіть, ви візуально спостерігали, можливо, ви теж приліт, що і ми спостерігали. Нет, вихід. виход. Все, ціль. Приліт? Приліт. Сука. Приліт, тому що він завжди з різних точок. Может там стоит батарея. Очень яркий, но это прилет. Я повертаюсь, стрим выключаю. Плюс повертайся, 15 секунд перерва. Уголок дрон, а это Все, складываемся, отдых. Забираешь с собой. Пошли, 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 забираешь, забираешь. Не надо на просвете стоять. Та, значить, за успішне враження багатьох цілей і, зокрема, е, зокрема, за те, що знайшов ворожу техніку і скоригував точно на неї вогонь, таксист нагороджується золотими стіками. Дякую. <ріст> мавіку. <ріст> Це вище визнання, пока к Мавіку. Том, дом, тодом, Золотистики. Они еще увеличены. Сбились Огромные, как мы знаем, что. Я теперь только мавиками летать буду. Ля, царь Блин, а Слушай, я надеюсь, они ж не золотые, а позолоченные. А я пойду в ломбард. Отличненько. Прикольно. <говор> с вас теперь разведывальный парлит на нем а -а -а. с золотыми стиками. А куда? Свадеб да, свадебные завязан снять. Спасибо. <говор> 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 так, прошу, панова, тиль. <говор> да. да. тиль это лес. Да, да. А. Пострел, спостерегай-то. Спостерегаем. Пыльно? Там что-то прилетело. Там нет. Перелет какой-то, маленький. Черт, где вот он? Да. Не, ну это совсем где-то. Ну, а вот этот такой, вон он, нет? Над прицелом прямо расползается. Вот куда сюда. Ага. пострел где да. хрестик, хрестик по цель пожалуйста там были прилеты есть есть прилеты приблизь или у меня все лягло фиксируйте прилеты запись идет да хорошо то пострел снова это хорошо, что он так начинает мысль. Да? Даже. же. Один, это несколько. Ближе, Нет. вот это оно, это оно, оно. Призум, это оно. Это оно, вон, вон четыре. раз, четыре, да, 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 приняли. Так, вот так держи, скриншот. Это оно и есть. Что они там как? Все, пенчик приняли, работу сделали. Супровид штурмовых действий закончили. Групи екстрено розгорнуті для забезпечення, для всестороннього забезпечення штурмових дій, розвідувальною інформацією та керуванням згортаються, лишаються чергові, і ми теж згортаємося. Все, все збирали. Поїхали. Так і то її підведем. Штурва операція мала частковий успіх, цілі частково досягнуті, і спеціально сформована група для її забезпечення розформовується, а ми їдемо додому їсти. Друзі, ще хвилечку вашої уваги мені дзвонив, я командир підрозділу ТЕРА. У нас тут перший день весни. Хотів подякувати, що дивитесь нас, подякувати за підтримку. Хто бажає нам якось допомогти, то у нас є збір на дрони. Силка закріплена в описі до відео. Також у нас є Patreon. Долучайтеся. Рік протрималися, перемога буде за нами. Слава Україні!